Такое видали? Дом на реке. Как вам домик? Слушай, ну кто-то же сделал. Круто. Август вспомнил, что он лето, 30 градусов. Поэтому еду снова. Ой, там сзади кто-то переодевается. Кто любит путешествовать, смотрите. А еще лучше берите рюкзачок, велосипед, машину или пешком и отправляйтесь куда-нибудь в новые места, либо в красивые старые. Мне нравится в Германии, что между городами лежат вот такие велодорожки, где ты спокойно едешь, ни о чем не переживаешь. Видите, сколько там людей, каноисты, велосипедисты, все с палатками приезжают. Фу, наконец-то покупался в холодной воде, очень доволен. Блин, лагерь очень большой. Единственный минус — очень много комаров. Лежу в палатке с видом на небо. Вокруг летают комары. Ем вафли, пью липтон. Классный денек. Просто кайфую. Это утро на природе. Невозможно не проснуться. Солнце светит, поэтому ранний подъем гарантирован. Такая вот палатка. Все из сеточки. Утро на природе. Кстати, палатка украинского производства. Очень удивительно для Германии, что здесь разрешено ставить палатки и разводить костер.